Христос среди нас, братья и сестры. Вот нашел первые наброски, первые стихотворения свои. Помню, как я начинал путь именно со Христом. Именно живые отношения, такие вот искренние, и они были такими первыми, первая любовь. И я помню тот период времени, хотя немножко была перемешана все религии, потому что, но более преобладало во мне это живые отношения с Ним. Потому что религия в моей жизни тоже сыграла такую роль. Такой опыт я получил. Был членом одной из церквей. Я помню первый стук креста, мое то каменное сердце, веселье, радость, суета, все отвлекало его вместе. Так проходила жизнь моя, прекрасно было увлечение, вела в тупик она меня и в полное недоумение. Я просто шел своим путем, меня вокруг все раздражало, и стук опять услышал в нем, и мое сердце возыграло. Я стал, прислушался к себе, в молитве обратился к Богу, а Он легко меня простил и предоставил мне свободу. На сердце радость и покой, любовью весь я преисполнен, пошел дорогою прямой, с Иисусом зная путь надежен. Желал бы жизнь свою отдать, чтоб люди все Его познали, пришли, раскаялись в грехах и радость в сердце ощущали. Пред вами я стою сейчас, хотите в вечность, люди, раскайтесь искренне в грехах, ведь Бог вас сильно любит. Аминь.